Блин, ребята, я начала уже готовить мантики, я забыла вам заснять, но ничего, я сейчас вам покажу, как я их делаю, готовлю, так что вот такие вот мантики у нас получаются уже. Сейчас я вам покажу, как я их делаю, так что смотрите. Ребята, это нам все замесила наша, ну, хлебопечка, вот. Мы уже вот сделали здесь фарш, сейчас мы будем делать, вот я раскатала уже. Сейчас мы будем накладывать, ну, фарш, Берем чуть-чуть, может по две или три, как, как хотите. Вот так вот мы накладываем. И, конечно же, это все мы заворачиваем. Смотрите внимательно, как мы это делаем. Вот. Вот так мы заворачиваем. И получается вот такой вот красивый мантик. Вот так вот. Красиво. Вот так вот мы катаем наше тесто. Вот. Небольшой кружочек. Нам большой не нужен зачем нам большой, берем фарш, накладываем вилочкой и делаем, ляпаем его. Вот. Вот так вот у нас получается наш красивенький мантик. Вот так получился наш мантик. Ну ладно, это было все. Кому понравилось наше видео, ставим лайки, подписываемся на мой канал. И всем пока-пока, приятного аппетита!